Роман Григорович, якщо подивитися на склад основної групи від Сполучених Штатів Америки, вона була змінена. У перше спочатку планувався, що там буде влітка, тепер кажуть, що не буде. Зокрема, буде Рубіл, буде міністр фінансів весен, буде міністр торгівлі, а також директор ЦРУ. Так це вказує знову ж таки. Також була інформація, що Трамп сказав, що не буде обговорювати територіальні питання, а пізніше вже з'явилася інформація, що таки буде, але рішення буде все ж таки за Україною. Так, склад цієї от групи на що вказав? Все ж таки. некий с экономичными их неизвестные зв'язки устроить, убрать, чи что, что. Ну, видка поубрали больше половины, ну, ну, там и так понятно. Его вообще в политику запускать не надо. Максимум это, это, это э, стройка какие-то, какие-то э, девелоперские действия, не более того. Ну, он максимум что может делать, это построить, захватить газ был, а потом построить три шаурмы там себе э, Нитаньяху и Этому же Трампу. Все, это, это максимум, на что этот крысеныш способен. Потому его убрали, потому что это просто позор Америки называть. Все прекрасно это понимают. Я думаю, даст Бог, его больше никто нигде уже не увидит и не услышит. Ну, максимум, может быть, шауму продавать будет. И то, если это у них получится а то, что основные все-таки вопросы будут решаться на этой случке, связанные, ну, во-первых, с попыткой отмыть Риноме Путина, ну, Трамп же для этого его туда вытащил, Трамп и Путин почему туда и поехал, стать рукопожимаемым, но ну, это не получится. Потому что рукопожимаемым от Трампа, так это сейчас наоборот, черная метка называется, то, то тоже такой же, как и Уитков примерно уже есть понятие, скорее всего, введенное в медицинские терминологию синдром Трампа. Ну, это вот такое полудурство. С утра одно, в обед другое, вечером третье. Так вот, этот синдром Трампа, он, в конце концов, ляжет на всю эту сделку, как, таковую, на, всю эту, на весь этот контакт. Он как раз и связан, сам контакт с этим синдромом Трампа. Вчера он хотел 8 августа ввести санкции на Россию. Девятого он уже все забыл, уже побежал обниматься и целоваться. Ну, ну вот, вот это синдром, это, это чисто психическое заболевание, ну пусть уже специалисты в этом смысле на это посмотрят. То есть первая основная задача, ну по крайней мере у этих двоих, попытаться сделать рукопожимаемую Путина, это не получится. Однозначно это наоборот по Трампу ударит. Второй вопрос, они прикроют, скорее всего, эту случку, прикроют какими-то вопросами, связанными с решением вопрос, вопросов стратегического разоружения ядерного. Ну, последние несколько недель Путин носился с ядерной этой, опять дубиной, как дурин со ступой, пытаясь ею постучать, по чем попало. Ну, скорее всего, это была как раз попытка подогреть какие-то вопросы по Украине, да все равно, что не при. Ну, давайте по-взрослому к этому отнесемся. На данный момент сама по себе случка Трампа и Путина, она нам даже уже, может быть, должна даже быть неинтересной абсолютно. Почему? Американцы уже практически остановили, не то что остановили, мы выбрали практически всю американскую помощь, а именно в виде помощи военной, которая была выделена Конгрессом в прошлом году. В августе месяце последние партии заходили и все. Следующие поставки военной амуниции нам будут из закупок европейских, наших, там транзитировать через третьи страны. Эти закупки они, Трампа касаться не будут. Потому что в основном закупки будут, будут идти прямые с частных компаний военных. Трамп их не остановит. Он пару раз пытался дернуть эти закупки. Ему объяснили, что он совсем не прав. Потому что все-таки рынок вооружений, ну, сильно емкий, Трамп там рядом не стоял, и Маск, вместе с Маском даже не рядом не стояли, с объемами производства военной продукции. И уж точно американцы, американские концерны не захотят потерять такую большую, такой большой рынок, как европейский. Потому здесь проблем никаких нет и уже не будет. Финансирование европейское наше оно будет под закупку американской продукции военной. А зачем нам тогда Трамп? Нам зачем его слушать? Он что, ну, нам чем-то помогает? Ничем. Он как-то участвует в наших вопросах, в нашу пользу? Нет. То есть он сейчас становится на сторону России, ну так тогда он у нас такой же, как и Путин. Да он, и, в принципе, опустился до уровня морального урода. Нам надо переставать на него рефлексировать. Ну вот человек больной с синдромом Трампа, смысл на него обращать внимание. Ну то есть, еще раз повторюсь, он нам ничего хорошего и плохого сделать не сможет, если мы сами на него не будем обращать внимание. Просто э, забыть за его существовать. Ну и все. Ну это не понятно, это надо сделать чуть мягче, но вот где-то примерно так. И дальше работать с Европой. У нас есть достаточное количество механизмов, как победить в этой, в этой войне без участия Трампа, без его попыток навязать нам волю Путина, называется, капитуляцию, то, к чему сейчас все идут. Причем ведут не только Трамп, идет же наша это зеленая шобла, из трусов выпрыгивает за воздушное перемирие, за остановку боевых действий, за взятие на себя обязательств не возвращать военным путем оккупированные территории, это все, что, все, что Путину надо. Ему же больше ничего не нужно. Остановить боевые действия и обязаться, что не будете возвращать военным путем. То есть не перережете сухопутный коридор и не освободите Крым, если появится достаточное количество авиации. Вот это то, что ему нужно. Все остальное ему это, это так, до лампочки. Он все это вписал все пять наших областей свою конституцию. Потому нам надо меньше рефлексировать на Трампа вообще. То есть он вступил в российское, в путинское, давайте так мягче, в путинский навоз для понимания процесса или путинский чемоданчик. Он в него вступил, он будет теперь им вонять до последнего дня своей каденции. Нам этого не нужно, нам ее не запах не нужен, не нюхать нам ее не надо. Не не дай бог у себя ее, по, по, чтобы она у нас появилась. Чем больше отморозимся от этой трамповской особи, тем будет лучше для Украины. Роман Григороче, давайте перейдемо до того, що відбувається на території Російської Федерації. Зокрема, відомо, що пороховий завод в Рязанській області вибухнув. Повідомляється, що там є жертви, але в принципі, коли ми кажемо про порохові заводи, наскільки я розумію, їх небагато, так близько п'яти чи шести на території Російської Федерації. Ну росіяни кажуть про те, що там порушення правил безпеки, техніки безпеки стало причиною, але ж ми могли сказати, що це могли якісь партизани нам допомогти, тобто виведення з ладу на. сколько это как бы им ускладнить життя. Мы с вами термин когда-то придумали неравнодушные. Да, угу. это может быть конфиденты наших спецслужб, это может быть наши спецслужбы агенты, это могут быть неравнодушные реальные, которые пытаются участвовать в процессах остановки производства военной амуниции российской. Это могут быть российские партизаны, это могут быть, допустим, те же силы сопротивления, которые сейчас пытаются внутри России раскачать ситуацию и в конце концов привести к краху Российской империи, для того, чтобы выйти и выйти из-под его ее протектората. Ну, все это можно вместе, все это можно вместе назвать неравнодушно, не все в, в какой-то мере неравнодушны к нашей беде и нам помогать. Большое спасибо им за это. Реально большое спасибо, по поклон до земли, почему бы что без их помощи нам очень сложно будет Российскую империю всю 7 тысяч километров охватить и как-то вывести из строя, допустим, те же пороховые заводы. Пороховые заводы, порох россияне, помимо того, что у себя производят, там действительно 5-7 заводов, есть разного уровня. Они еще получают порох в Китае и сейчас начали получать, скорее всего, пороха с Ирана. Есть сейчас информация о том, что было поражено одно из суден Каспийской флотилии российской с предполагаемым иранским военным, иранской военной помощью, так называется, которая пошла, скорее всего, после того, как мы с вами об этом говорили, Вы помните, не дай бог говорили, после того, как наша зеленая шобла поддержала удары по Ирану, по ядерным объектам Ирана. А это так и было. Вся зеленая шобла от Министерства иностранных дел до офиса поддержала, причем в информационном потоке, поддержала удары по ядерным объектам. Что надо быть каким было, было быть дебилом, чтобы это сделать. Тогда, тогда мы с вами говорили, не дай бог сейчас иранцы определят как целеуказание как раз израильское происхождение некоторых наших руководителей и просто воспримут это как за израильскую секту какую-то у нас во власти. И они тогда начнут поставки военной амуниции России. Вот, скорее всего, так и произошло. То есть Иран мог уже начать поставки военной продукции, а в основном это вот пороха. Единственное еще, опять давайте так, не дай бог сейчас иранцы, раскручивая эту тему, передадут еще россиянам пусковые установки для потеха вызвать пара сотни ракет россия... иранцы несколько лет назад у, у россиян складировали, спрятали от ударов израильтян и американцев. Они спрятали, но не передали пусковые установки, понимая, что в конце концов эти ракеты поле... могут полететь по украинцам. Так вот сейчас, определив израильское происхождение нашей власти, они могут вопрос этот решить на раз, два, три. И какой-нибудь из суден притянет несколько... несколько, пусковых установок для потехов из на Нам мало КН-23. Нам Искандеров мало. Так сейчас еще потихи из Запагары полетят. Причем самое интересное, что они в принципе предназначались бы, в конце концов, после того, как иранцы бы их забрали по Израилю, или по крайней мере по его сателлитам там на Ближнем Востоке. А так получается, с помощью наших некоторых инфильтрованных израильтянами властей этой зеленой шоблы, сейчас они не по, израиль... не по израильтянам полетят, а по украинцам полетят. И мы еще раз выгребем из-за Израиля выгребем э, из-под Ирана э, из Ирана, э, некоторые ударные элементы. Мало было этих э, шахедов в свое время. То есть на, на драконили иранцев э, на драконили поддержка Израиля получили шахеды, называется. Потом, правда, россияне с китайцами их начали производить. Сейчас опять на, на драконили, на э, став на сторону Израиля по ударам при ударах по Ирану, сейчас получим себе такую торпеду от Ирана, что мало не покажет. Так это что получается? Из-за израильской, вла... из израильской власти у нас в Украине мы должны, и украинцы, терпеть это все? Я почему всегда и говорю, что во власти должны быть украинские казаки, украинские военные, в конце концов. Можно было заменить эту власть. И вот мы сейчас выгребаем эту проблему. Потому что помимо пороховых заводов, которые можно в России уничтожить, у нас сейчас может быть большущая проблема от Ирана. А почему це проблема, ще раз повторюсь, за того що у нас інфільтрована власть израильскими агентами. Скажіть, будь ласка, от щодо удару так, по цьому російському судну із комплектуючими дежахедами та боєприпасами, про що говорили в Генштабі, тут як ми могли дістатися, Чи це в принципі не важливо. Ну, дай Бог, з однієї сторони, що це дійсно було судно без пускових установок, мається в виду. Ну, тобто, раз, Іранці не прийняли рішення, передача пусковых установок а какую-то э, такую среднюю туфту передавали россиянам, пока, пока еще, в принципе, вопрос, потому что информация есть о том, что ударили именно по это, это российское, ну это российское судно, которое по, по Каспию тем не менее бегает в том числе и Иран бегала, по крайней мере, предварительная информация, но она очень опасная, реально очень опасная, потому что помимо всякой мелочевки они действительно могут передать пусковые установки. Вы знаете, что такое баллистические ракеты? Ну, все мы знаем, что такое баллистические ракеты. Таких сотни. Фатехов из Зальфагаров. Причем у них там боевые части намного больше, чем у Искандеров и у тех же КН-23. То есть это, это будет большая проблема. И сейчас, если нас слушают иранцы, иранское правительство, это не украинцы, поверьте, это не украинцы поддерживали Израиль в ударах по иранским ядерным объектам. Мы там точно не присутствуем. А вот та инфильтрация, вы тут правильно разбираетесь, что наша власть инфильтрована израильскими агентами, которые просто подставляют украинцев. Потому если еще осталось доверие, допустим, к украинству, у иранских руководителей, не отдавайте россиянам пусковые установки под из Эльфагара. Они в конце концов полетят не по банковой, они полетят именно на голову украинцев. И там будет сложно уже потом вырулить эту ситуацию. Попасть по судну, которое разгружается, ну это абсолютно не проблема. Почему, Ваша, если есть спутниковый снимок, подходит к причалам или к разгрузочным докам, если судно, нож может стоять несколько дней. То есть рисовали расположение и тут же нанесли удар. Это, это, в принципе, в течение суток возможно. То есть выполнили боевую задачу. Однозначно Если есть возможность или подозрение о том, что гражданское судно перевозит военные объекты, но автоматом становится военный цель. Легальная военная цель, ее надо однозначно. Також безпілотники, безпілотники атакували НПЗ у російському Сизрані. Місцева влада, до речі, говорила просто, що вони збивали безпілотники, але якби нічого про НПЗ не говорили. Але тим не менше, є підтвердження так, вже всього цього. Чи можна говорити і констатувати ну, напередодні Волгоградський, Новокуйбушевський, Рязанський, Афіпський НПЗ, Роман Григорович? Ну, все, як ви хотіли і постійно говорили в наших з вами спільних ефірах. Саратовський дебат, Да, то есть, ну конечно, это то, о чем мы с вами полгода, как минимум, в этом году полгода говорили, в прошлом году, чуть ли не год об этом говорили. У нас есть единственный, я уже миллиарды это раз говорил, вдруг на кто не слышал, почему именно удары по НПЗ очень важны. У нас есть на данный момент раньше было больше способов. У нас сейчас единственный способ есть, как победить в этой войне. Единственный только развал Российской империи. Единственный способ развалить Российскую империю – это экономическая разруха в России. Только она приведет к развалу Российской империи. Другие варианты просто не работают. Ни военный, ни внутренний шум, там, это все не бунт и так далее. тому подобное. Это не работает. Ни внешнее давление, ни внутреннее. Работает только экономический механизм. Он отработал по Советскому Союзу. По Понимание процесса есть. Как только остановился поток нефти долларов, 3-4 года Советский Союз развалился. Это тогда вопрос решали с помощью уменьшения цены на нефть. сейчас мы можем сделать то же самое, один в один, но остановить поток нефти долларов, уничтожив российскую нефтянку, российскую нефть, газонефтяную отрасль, уничтожая нефтеперерабатывающие заводы. Опять же, почему именно НПЗ? Площадной ориентир, площадной, большая площадь. Если вы попадаете и знаете, куда попасть, допустим, то можно, в принципе, с помощью одного беспилотника, одного беспилотника вывести из строя весь э, нефтеперерабатывающий завод, который переваливает погоду. И 7, вот последний удар, 7-8 миллионов тонн, Рязанский 14 миллионов тонн. То есть это серьезные заводы, миллионники российские, которых всего три десятка в России. То есть один беспилотник может отминусовать такого рода завод. И вот эту возможность развалить Россию, выиграть эту войну, восстановить нашу территориальную целостность и суверенитет, сначала в прошлом году, в мае, офисные крысы у нас забрали. В этом году, в марте, опять же, офисные барыги и зеленые опять скрутили руки нашим генералам. Тут вопрос с генералами, если честно. Ну что вы, блин, за генералы, если не можете арестовать, того политика, неважно какую-то канцелярскую крысу, которая дает вам команду не бить по российским НПЗ. Тут же в чистом виде 111 статья Уголовного кодекса «Удар по обороноспособности нашей страны». Что вам еще там надо рассказывать? Вы почитайте 111 статью госизмены, и там все написано. Берите, арестовывайте и выполняйте боевые задачи дальше. Потому вопрос к нашим генералам со спецслужб, почему вы этого не сделали. А сейчас ну, мы надеялись, помните, когда э, пришел Мадиар, поставили Мадяра на э, командующего силами беспилотных систем, надеялись на то, что он не в теме этих запретов, которые были полгода назад. Не в теме, не в доле может быть. Тут вот тоже вопрос э, такой может быть. И в конце концов, как только он станет на крыло, получит дальнее средство поражения, он начнет НПЗ валить. А только в основном э, по НПЗ работают именно СБС э, Мадяра. То есть 14-й БПАК, это 14-й полк беспилотных авиационных комплексов, БПАК так и называется. Так вот, именно они лютыми Ан-186 валят сейчас российские НПЗ. И если дальше продолжат, к концу года у россиян НПЗ не останется. Еще 3-4 года у них экономия просто ляжет. Если остановить любую возможность торговли любые, то есть либо газом, либо нефтью, либо нефтепродуктами, теми, которые мы можем просто остановить. Потому что сейчас можно уже новый мем, запускать. Мы как-то в свое время запустили мем танцы Малюка Буданова. Ну, Малюк с Будановым пока не арестует этих политиков, не поставит стенки, не расстреляет, только до этого надо к 111 статье добавить, по-моему, четвертую часть расстрел. Пока они не арестуют этих политиков, которые запретили бить по НПЗ и не расстреляют, вот пока давайте будем называть это Санкциями Мадяра. Такими мадярскими санкциями. Патрулим сразу Орбана, ну и Путина, естественно. Вот мадярские санкции могут привести к победе Украины. И нам, по большому счету, больше, может быть, ничего и не нужно. Ну, по крайней мере, масштабного, я имею в виду. Понятно, локальные тактические оперативные задачи можно выполнять тем, что у нас и так есть, и Европа нам дает. А вот такого рода стратегические задачи по развалу России могут, могут, выполнять силы беспилотной системы с помощью тех же Антоновых, то есть с помощью тех же лютых. Ну, по крайней мере, пока на определенную дачу. Даль. Там дальше потом. Армія Російської Федерації ймовірно втратила винищувач Су 30 СМ, який виконував завдання біля острову Зміїни, І про це повідомили у наших військово-морських силах Дослівно кажуть, що засобами розвідки ВМС отримано радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком російських загарбників, який виконував завдання Південно-Східніше острова Зміїни. І повітряне судно ймовірно впало в з невстановлених причин. А напередодні на змійному був поданий. Це могло бути якесь співпадіння чи ні? Може буда нам там щось залишило на тому зміну. Ну от що це, Роман Григорович? Давайте я вам з точки зору такої іронії, сарказму, да, mm -hmm. додам забавлю одну з причин, що може бути: льотчики на на, на землі поспорили... а герметичности самолета решили его испытать на воде, то есть нырнуть посмотреть, где там лежит крейсер Москва, на посмотреть называется. Любая может причина быть любая, реально крушение самолета, любая, начиная от метео, технической неисправности, та же самая ошибка экипажа в пилотировании, что угодно может быть, потому что все-таки самолет ну, наверное, из всех систем, которые есть на Земле, самый сложный механизм в единице объема, если так сказать. Даже космический аппарат там меньше в единице объема систем, чем в самолете. Это особенно за счет двигателей. То есть, вот, и самолет, естественно, исходя из сложности технической, он может упасть где, где угодно. Одно дело, допустим, что-то случилось над, на земле, над землей, по крайней мере, в воздухе над землей. Можно еще как-то попытаться сесть. но ну, а на море вы ничего не сделаете. То есть даже сесть на море ну, нереально в определенный шторм или в какую-то ряд, то есть особенно на истребителе. Потому, скорее всего, все-таки техническая причина, хотя можно не исключать участие в том числе и некоторых наших средств поражения. Тех же Магурс, ЗРК, у нас достаточно их количество. Те же ПЗРК даже на тех же высках, на том же Змеиного, почему нет или ЗРК, допустим, там же. Опять же, если бы было сбитие именно зенитно-ракетным комплексом, нашим каким-то механизмом, я думаю, нам, бы штаб об этом уже доложил, а Буданов бы запилил бы еще один видосик, которым мы бы с удовольствием посмотрели в информационном потоке. Потому, я думаю, все-таки это техническая неисправность. Но, как минимум, исходя из радиообмена, который срисовала наша разведка, можно говорить, что еще один Су-30, а это практически половина всех Су-30, которые были в САКах, это морская авиация, ушел на дно Черного моря.